разноцветная осень, нам в окошко стучится, собираются в стаи перелетные птицы, улетают далеко за моря, океаны, где палящее солнце, очень жаркие страны. Осень, осень, золотой листопад. Субтитры сделал DimaTorzok.
залетают далеко. За моря, океаны, где палящее солнце, очень жаркие страны. Я осень золотая, пришла на праздник к детям. Богатым урожаем мы этот день отметим. Все подарю ребятам, у них год не была. Они мне будут рады. Но кто идет сюда? Вижу, есть и мне работа. Справлюсь с ней я без труда. Осень, ты идешь куда? Я иду на праздник к детям. Вместе этот день отметим мы богатым урожаем. Возражаю, возражаю, никуда ты не пойдешь. Без друзей здесь пропадешь. Кто в по такой-то непогоде? Кто согласен песни петь? Будут дома все себе сидеть, а тебя, девица, заточу в темнице. Зонтик плакался в прихожей, все гуляют в день погожий, лишь меня из года в год в дождь выносят из ворот. Как дожди мне надоели, мне хотя бы две недели под лучами посидеть, спицы старые погреть. Эй, дружок, боровичок, белая бородка, выходи скорее, дружок. Есть тебе работка. Здравствуй, осень, что случилось? Как ты в доме очутилась? Непогодица меня подстерегла и в домике на ключик заперла. Ключ я мигом отыщу и тебя освобожу. Дело есть ко мне какое? Есть, конечно, я не скрою. Получил я от ребят приглашение в детский сад. И тебя там тоже ждут. Это все напрасный труд, никуда я не пойду. Поспешим скорее в гости и свою пьянство бросим. Ладно, уж согласна я. Погодицу развеселите и скорее докажите, что осень очень нам нужна и быть на празднике должна. Инструменты разбирайте и на песенку вставайте. Вы споем тебе веселую песенку про доточку. Тебе точно понравится. Пусть пила с удочка, подвела присядку, курочку хохлатку.
Сейчас будет сюрприз.